Вот такая новая дровница от Soto Metal. Вот она состоит из двух таких половинок, достаточно вместительная. Внизу на колесиках. Есть стопорное колесико. Нажимаем на данное колесо, и она фиксируется на месте. И, соответственно, убираем и катим ее туда, где вам необходимо. Дровница быстро собирается, выглядит довольно стильно. Если полностью ее загрузить дровами, будет очень красиво. Следите за нашими обновлениями. Дровницу приобрести можно как написав нам в Instagram, так и заказав на сайте sotometal.com.ua. Благодарю за внимание.